Привет из Индии! Вчера я спел свои песни на музыкальном фестивале в школе моего друга Махеша в городке Катпутли, штата Раджастан. А сегодня я уже лечу в самый крупный город Индии, легендарный Мумбай, он же Бомбей. Для этого я снова, как и пару дней назад, сажусь на автобус до столицы штата Раджастан, прекрасного города Джайпур. Смотрите видео оттуда по ссылке в правом верхнем углу. А затем спустя 2 часа прыгаю на мотобайк-такси и мчусь в аэропорт, чтобы успеть на свой рейс. Я лечу на лоукостере, заплатив за билет 5000 рублей, поэтому понятия не имею, будут ли нас кормить. Так что, чтобы хоть как-то предупредить голод, в аэропорту я пью кофе с конфетой, а заодно любуюсь традиционными раджпурскими росписями на стенах. Очень красиво. Уже пора идти на посадку. Кстати, на этом рейсе, как ни странно, довольно много европейцев. Есть в том числе и русскоговорящие. Мне досталось место в последнем ряду, зато, как я и просил, у окна. Классно, что здесь даже у дешевых авиакомпаний сиденья оборудованы USB-портами. Как раз за время полета я смогу зарядить все свои гаджеты. Преимуществом места на последнем ряду оказалось то, что кроме меня там больше не было никого. Поэтому во время взлета со мной присела стюардесса нашего рейса по имени, вы не поверите, Света. Я и сам в шоке, даже не расспросил ее, как так вышло, только сфоткался вместе. Хорошая новость, здесь все-таки выдают еду. Вот такой набор плюс кофе. Вегетарианская лепешка всегда кстати. 2 часа полета, и мы уже близко к Мумбаи. На подлете к городу видны знаменитые трущобы. Помните фильм «Миллионер из трущоб»? У меня, как всегда, нет багажа, но я потусовался на его выдаче и познакомился с девушкой из Австралии. Мне нужно было недорого выбраться в город, не так важно куда именно. Поэтому мы с Джессикой разделили такси и поехали до ее хостела, который она забронировала заранее. К слову, мест на сегодня там уже не было, поэтому я оставил новую подругу там, а сам пошел бродить по этому легендарному городу, еще не зная, где сегодня буду спать. Выйдя в город, я словно очутился в настоящем индийском фильме. Колоритный разноцветный транспорт, которого я нигде не видел раньше, старые дома, практически трущобы, но со своим особым шармом и прелестью. Раньше в новом неизвестном городе я чувствовал себя очень подавленно. Это был огромный стресс. Но, к счастью, с каждой поездкой моя психология меняется, и вот теперь я получаю настоящий кайф от того, что вот он я здесь, с одним школьным рюкзаком за спиной, с самыми необходимыми вещами. Я бог знает где на краю света и предоставлен самому себе. Так я бродил пару часов, восхищаясь всем вокруг. Итак, ну что, мои первые впечатления из Мумбаи, в Индии. Южный жаркий город с большим количеством тропических растений. Очень шумный, напоминает мне Гонконг или Гуанчжоу в Китае. Очень много красивых старых зданий, необычных. И эта старина даже, собственно, делает их привлекательными. Но я думаю, здесь есть современная часть, которую я посмотрю завтра, когда буду обходить телевидение и радиостанции, чтобы продвигать свою музыку. Что-то красивое на заднем плане. Кухня здесь тоже, кстати, более южная, в отличие от Дели и Джайпура, где все вегетарианцы практически. Здесь они продают курицу и мясо. Ну, я, собственно, сейчас иду в Макдональдс, где точно вегетарианская еда есть. Выпью кофе и съем вегетарианские бургеры. Тут меня ждало удивление. Оказалось, что мумбайский Макдональдс предлагает экскурсию по своей кухне. Видимо, компании очень важно доказать, что все нормы чистоты они соблюдают даже в такой стране, как Индия, не сильно славящейся своими санитарными условиями. Так что сразу после того, как я сделал заказ, пока я его жду, мне предложили надеть шапочку и пройти внутрь. Там мне показали, как хранятся продукты, например, вегетарианские отдельно от мясных. На кухне действительно очень чисто. Затем мне показали, как готовится еда, и даже предложили мне самому приготовить себе свой вегетарианский бургер. Это было очередное интересное приключение. Перекусив, я продолжил прогулку. У меня было всего пару часов, чтобы посмотреть хоть какие-то достопримечательности. В этих широтах темнеет рано. Вот уличный художник, рисующий портреты на заказ. А вот собор, который я раньше видел издалека. Раз уж я рядом, то решил подойти поближе и рассмотреть его. Это собор и средняя школа имени святого Станислава. Неожиданно. Поначалу охранник хотел меня выгнать, но потом его босс разрешил мне зайти внутрь.
Конечно же, посещать католические соборы в Индии не было моей главной целью в этом путешествии. Но поскольку раньше я никогда не был внутри таких зданий, я с удовольствием зашел туда и около получаса любовался его красотой. А вот снаружи сама школа, где учатся и, я так понимаю, живут дети. Здесь же футбольное поле, где мальчишки проводят время, резвясь за игрой. Насладившись собором, я двинулся дальше, куда глаза глядят. И по дороге мне попадались различные примеры архитектуры. Прогуляемся вместе. Раз уж я в Мумбаи, то обязательно нужно увидеть море. Оно тут аравийское. Так что уже почти на закате я отправился в ближайшее место, где можно было его увидеть. На Bandstand Promenade. Закатное солнце, волны и люди, безмятежно гуляющие вокруг, создавали приятную атмосферу. И я почувствовал себя где-нибудь в Калифорнии на пляжах Санта-Моники, хотя там никогда и не был. Сейчас море очень мелко и вода далеко из-за отлива. Вот кто-то, видимо, из местных активно моется. Колоритно. Давайте вместе насладимся красотой этой набережной. Je t'ai attendu si longtemps, tu y es ici finalement. Nous nous réveillons ensemble, je veux que ça n'en finisse jamais. Tu y es venu pour me faire fort, et je suis devenu le meilleur. L'inspiration vient facilement, si tu m'aimes, tout est possible. Je te vois, je t'entends, je te touche, je te sens, tout le monde brille pour nous, je sais, tu m'aimes, je prends ta main ce soir. Nous faisons l'amour, nous sommes ensemble, et je suis heureux de t'avoir dans mes bras. Становится темно и зажигаются фонари. На улице холодает. Я достал из рюкзака куртку и еще немного полюбовался прекрасным городом ночью. Самое главное, что я по-прежнему не знаю, где сегодня буду ночевать. Вообще-то Махеш дал мне телефон одного из своих близких друзей, который сейчас живет в Мумбаи. Его зовут Карамвир, или сокращенно Карма. Но когда я посмотрел, где он живет, оказалось, что ехать до него целых 1,5 часа на такси, что стоило около 600 рублей. Думаю, на эти деньги можно было снять койку в ближайшем хостеле и спокойно проспать до утра. Дело в том, что Мумбай не только самый крупный город Индии по населению, но и очень большой по площади, а точнее длинный. Он растянулся с севера на юг аж на 140 километров. Просто невероятно. Видимо, по этой же причине здесь нет байк-такси. На такие расстояния на мопедах не поездишь. Максимум из самого дешевого можно было вызвать тук-тук. В итоге я все-таки решил, что лучше будет пообщаться со знакомыми людьми. Махеш оказался очень хорошим человеком, значит и его друзья такие же. Поэтому я раскошелился на 600 рупий и вызвал такси. Самый дешевый вариант — это тук-тук. И за 1,5 часа поездки я несколько раз об этом пожалел. Ведь тук-тук — это открытое транспортное средство. Так что за долгую поездку через весь город мне посчастливилось насладиться чистейшим воздухом и самыми приятными запахами. Это все в кавычках, конечно. Несколько минут мне приходилось просто прижимать свой рукав к носу, чтобы хоть как-то дышать. Я был настолько этим впечатлен, что даже не достал камеру и не запечатлил это на видео. Но то, что случилось потом, меня просто поразило.
И я сразу же забыл обо всех неудобствах и невзгодах. Семья Карамвира оказалась очень доброй и гостеприимной. Его дети и жена прекрасно разговаривают на английском, а также являются вегетарианцами. Они сразу решили меня накормить и повели меня как дорогого гостя в свой самый любимый вегетарианский ресторан. В этот вечер на столе чего только не было. Несколько часов мы ели, общались и смеялись. Thank you. Made the video from the very start. Oui, Paris, वो नूडल्स है सब। पेट फट जाएगा एम में क्यों जा रहा हूँ मैं Я наелся до отвала и даже не смог все доесть. Со мной такое бывает крайне редко. На этом прекрасный вечер моего первого дня в Мумбаи закончился. Завтра будет еще интереснее. С самого утра я поеду в деловой центр города и буду пытаться продвигать там свою музыку. Смотрите в следующем выпуске. А на сегодня на этом все. Поставьте этому видео лайк, оставьте комментарий, подпишитесь на канал и включайте уведомления, чтобы не пропустить мои новые видео. Увидимся в Индии. Woohoo, we are on YouTube. Yeah, hello from Hello. Mumbai.